Куклы в платье наряжались. Сегодня под таким названием в Чувашском художественном музее открылась выставка. Что примечательно, авторы представленных работ – женщины, находящиеся в местах лишения свободы. Очаровательные экспонаты в роскошных платьях оценила наш корреспондент Лидия Галактионова. Словно в сказку попадаешь, фантазии авторам не занимать. Добрые феи, злые волшебницы, барышня, леди и даже пиратки. В экспозиции около 100 ярких образов, каждый из которых неповторим. Все куклы изготовлены в технике папье-маше, осужденными лечебно-исправительного учреждения номер 7. Это ручная работа из, в общем-то, такого доступного материала, скажем так. То есть здесь представлено произведение работы не специалистов в области кукольного искусства, но конечный результат – такие образы. Образы, рассказывает психолог уголовно-исполнительной системы Инна Косихина, рождаются спонтанно. Вначале делается бумажная масса, из которой лепится основа. Ее корректируют, добиваясь нужной формы. Причем свежие идеи могут возникнуть в процессе. Взмах руки, плавная поза и уже не принцесса, а балерина. Особое внимание нарядам. В ход идут шелк, атлас, капрон. Тщательного подхода требует отделка мелких деталей. Шляпка, заколка, ожерелье или зонтик подчеркивают индивидуальность куклы. Сам процесс специалисты называют терапевтическим. Он положительно сказывается на психологическом состоянии рукодельницы. Доказано, что всего 40 минут занятия творчеством снижает уровень гормона стресса. Поэтому метод куклотерапии становится все больше востребованным в работе психолога. Занятие творчеством – это такой сакральный процесс, такой терапевтический эффект, который помогает работать над такими негативными глубинными эмоциями, переживаниями, которые особенно испытывают женщины, находящиеся в местах лишения свободы. Это очень важно для нас, потому что мы готовим женщин к новому образу жизни. Каждая мастерица работает в своем комфортном темпе. Одним на создание персонажа требуется всего несколько часов, другим – несколько дней. Здесь настоящий простор для творчества. Куклы интерьерные, шкатулки, карандашницы, чехлы для посуды. Куклы такой тонкой, изящной работы. Мне кажется, очень много времени надо и внимания, понимание красоты, чтобы это все выполнить. Куклы – это не только стремление к красоте, но и способ самореализации в ограниченных условиях проживания. Увлеченный человек чувствует себя свободным и полноценным. Лидия Галактионова, Дмитрий Макаров, Вести Чувашия.